Приветствуем вас в интернет-магазине Сваргород. Сегодня у нас в обзоре болгарка от чешской компании Grand, модель МШУ 125-1250. Давайте посмотрим ее комплектацию, послушаем, как она работает. Что касается самой комплектации. В комплект входит гарантийный талон, срок гарантии 12 месяцев, инструкция по эксплуатации на русском языке, комплект щеток дополнительный, рукоятка, защита, ключ для установки диска, ну, конечно же, сама болгарка. Как мы видим, у болгарки удлиненная ручка, хороший длинный мягкий силиконовый провод. Давайте послушаем, как она работает. Болгарка лежит очень удобно в руке, она имеет достаточно тонкий корпус, поэтому легко ложится в руку. Еще раз. Как мы видим, при запуске болгарка не очень сильно дергается. Это говорит о том, что она очень хорошо сбалансирована. При достаточно большой мощности 1350 Вт. Купить данную болгарку вы можете у нас на сайте, ссылка находится в описании. Также вы там найдете инструкцию по эксплуатации и подробные фотографии.